Я дебил. Наебал их, или что? Смотря что, смотри, что сделали. Это кто? Это вот, который оттуда ехал. О чем сделал? Ну вот тут не это. Ксюша, тормози. Блять. Давай, давай. Тормоз, держи, я слушать уже не могу понять. Ох ты! Ох ты! Что ж он так, сука, тормозит-то? Блядь! Ох ты, блин. Из-за жуткой репутации опасного хищника. Puto morto! Olha, vou pegar minhas. Блядь, сука! Он дурак. Сейчас тебе, блядь, зажечь фокус, вторая ребенка будет. Ух ты ж, бля. Чё ж ты нам шлейф не видел, кто едет, как он бабай, да? Ой, они еще и вдвоем. Он еще это, он еще... О господи, Оля, посмотри. Там-то нету, да. Сейчас направо и прямо. Там не перепрыгнуть. Блядь. Не очень для сборной России, как Ох ты, блядь, в заебись. предыдущих атаках. Сейчас же повезло.
поэтому ты... Блин. Я себе боялся. Это да. Вон в окошке, видишь? Сынок, видишь? Пролетели просто на земле. Ух ты, блин! Максим, Тихо, тихо, тихо. Ничего. Вот это вот удар был. Они Опачки, там кошмар, сейчас загорится машина. Нихера себе! Дебилоид! Блин, все! Ну это... Дебилоид. О, как хорошо. Откуда такие берутся? Ну, есть.